Прекрати делать это, если хочешь стильный интерьер. Не используй пластик в отделке, в аксессуарах, в декоре, вообще в принципе на видном месте или там, где его можно потрогать. Вместо пластиковых аксессуаров выбирай керамику или металл. Даже не смотри на разноцветный текстиль с маркетплейса. Они испортят даже самый стильный, самый выверенный интерьер. Если нет возможности сделать подбор с дизайнером в текстильном шоуруме, тогда делай выбор в пользу однотонных позиций в цвете твоего интерьера. Двери с имитацией под дерево. Нет, нет и еще раз нет. Используем двери либо в шпоне, либо, если нужно побюджетнее, в эмали. Но ни в коем случае не двери из Лимана Про под дерево. И помните, дьявол кроется в деталях.